И всем привет! Сегодня мы будем останавливать наш поезд. Видите? Это очень просто. Та-да! И поезд остановлен. Да, мы с вами еще можем вот что. Взорвать вагон. Второй. Лёг, подожди, дай я подойду. Потом третий. Потом четвертый. И на этом наш вагон и кончается. И у нас с вами сейчас будет супер салютик. Представляем. Вот наш супер салют и супер взорванный поезд. И, пацаны, с вами был я. И мы Режиссер Саша. Здравствуйте. И мы с вами снимали GTA 5, как остановить поезд. Было непросто, я этот трюк делал 500 раз. И получилось только сегодня. Давай. Все, до свидания. И всем пока-пока. Мы снимали GTA 5. И подпишитесь на канал, ставьте лайки. Если мы наберем 100 лайков, будем угонять с военной базы большой самолет. И ставьте лайки, подписывайтесь на каналы и всем пока-пока. Пока.